Здравствуйте, это новости Татарстана. В студии Лины Знатулиной. Вот о чем сегодня в выпуске. Победа, достойная книги рекордов Гиннесса. Конкуренция очень с каждым годом растет. Сложнее и сложнее добиваться таких успехов, но слава богу, что наша команда достигает этих вершин. В Казанском Кремле чествовали команду «Акбарс» «Динамо». На торжественном мероприятии была и Алия Хайрудинова. Бесплатная земля для участников СВО, регистрация жилых домов на участках СНТ и не только. В законодательстве в сфере недвижимости много изменений. Установлено, что право на однократное бесплатное предоставление собственных земельных участков имеют удостоенное звание Героя Российской Федерации. Подробнее в материале с Ириной Васильевой. О бережном отношении к культуре и традициям. Здесь был сельский дом культуры. Да, у нас вот там мы на планшетках поставили фотографии, как это выглядело до. Но сейчас здесь больше для молодежи пространства, свободы. То есть они могут свободно передвигаться, могут заниматься различным видом искусства. О чем говорили на выездном заседании Совета Ассамблеи народов Татарстана, расскажет Рамиль Галиулян. Сегодня наш выпуск новостей выходит раньше обычного. «Акбарс» дома принимает омский «Авангард». Тем временем челябинский «Трактор» после матча не может вылететь из Нижнекамска из-за погодных условий. Борт для команды не может сесть в аэропорту Бегишева из-за тумана. Сегодня в Татарстане весь день наблюдаем погодные капризы. Первый настоящий снегопад накрыл республику. Жители в соцсетях делятся кадрами. На них видно на улице метель. В городах пока неустойчивый снежный покров. Из-за плюсовой температуры он тает. В северных районах республики снег уже лежит. По данным синоптиков, за сутки выпала половина месячной нормы осадков. Однако говорить о наступлении некалендарной зимы еще рано. В ближайшие дни в республику на смену циклону придет барический гребень, поэтому вероятность осадков минимальная. Завтра ожидаются резкие колебания атмосферного давления. Как отмечают специалисты, это может негативно сказаться на состоянии метеозависимых людей. Столбики термометров покажут от минус 6 до минус 1 градуса ночью, днем минус 2, плюс 2. Синоптики предупреждают о снежных заносах и гололедице на дорогах. По их прогнозам, в Татарстан еще придет тепло. В начале ноября температура может повыситься до плюс 10. Таким образом, мы не ожидаем установления устойчивого снежного покрова, который остался бы с нами до весны. Напомню, что в климатической норме для нашей республики установление устойчивого снежного покрова происходит в районе 17 ноября. Сегодня для спортсменов казанского «Динамо Акбарса» завершается сезон. Так совпало, что в Казани сильный снег, и в такую погоду в хоккей на траве уже не сыграешь. Сегодня команду чествовали в Кремле. Их принял Рустам Минниханов. В этом году казанский «Динамо Акбарс» стал чемпионом страны в 21 раз. С золотым титулом команда не расстается с 2010 года. За весь сезон ни одного проигрыша и только 3 ничьи. Их победы Раис Республики назвал уникальным достижением для российского и татарстанского спорта. О тех, кому нет равных, расскажет Алия Хайрудинова. Вот он, момент триумфа. Трибуны ликуют и салютуют тем, кто задал новую планку успеха отечественного хоккея на траве. «Динамо Акбарс» в 21 раз становится чемпионом страны. 24 матча, ни одного поражения и 3 ничьи. Сегодня каждого за победу благодарит Рустам Минниханов. Это уникальное достижение для российского и татарстанского спорта, говорит Раис Республики. Командный дух, высочайшее мастерство, стремление добиваться максимального результата принесли вам рекордный 21-й титул чемпионов России. Я не знаю, есть такие еще чемпионы, как вы. Также наша команда 2-й год подряд оформляет золотой трипл, завоевав титулы чемпионов страны, а также обладателей Кубка и Суперкубка России. Динамовцы еще 2 года назад первыми побили рекорд Советского Союза и обогнали прежних рекордсменов – казахстанское «Динамо». Это результат планомерной целеустремленной работы всего коллектива и созданных в республике условий для подготовки, говорит Рустам Минниханов. Раис благодарит тренерский состав и общество «Динамо» в лице руководителя Азгата Сафарова. Это моя 2-я награда в чемпионатах России и Суперлиги. Сложно было? Знаете, это большая ответственность, ведь за тобой и на тебе большая ответственность за всю команду, за целом вообще республику. Иван Ожерельев 2-й раз становится лучшим вратарем по хоккею на траве, а завчанин 4-й год играет за «Динамо Акбарс».
Республики Татарстан – это одна из самых лучших инфраструктур вообще в нашей стране. Я считаю, даже не только в стране, но и в Европе, и, можно сказать, в целом в мире, потому что где мы только не играли, есть единичные места, где я могу назвать, что там может что-то быть сопоставимо, потому что я говорю не лукаво, а вот именно вот так оно есть. Единственный стадион, который вмещает там 16 тысяч, это был в Индии. У нас есть все для того, чтобы просто совершенствоваться. Это неимоверно. Кульминация встречи – государственные награды от Раисы Республики. Это медали столетия ТССР, почетные грамоты и благодарственные письма. Ряд игроков сегодня стали заслуженными работниками физкультуры и спорта. Я считаю, что лучших выбирают, но все равно это командный вид спорта, и здесь все решает команда. То есть, если бы не наши ребята из моей команды, то я бы и не стал без них лучшим. Поэтому я благодарен им. В первую очередь, благодарен всем тренерам. Год назад главный тренер команды Араик Маргарян был удостоен ордена за заслуги перед республикой. Сегодня он говорил спасибо Татарстану, который стал для него второй родиной. Я очень горд и счастлив, что оказался в Татарстане, потому что в результате я состоялся и как отец, и как дедушка, и как муж. Но я помню первые мысли, когда были какие-то сомнения, что останусь я здесь или нет. Но я доложу то, что я уже в Татарстане. Я горжусь, что я в Татарстане. Рустам Миниханов дарит команде сертификат на 5 миллионов рублей. Ответный подарок – уже ставшие традиционными памятная клюшка и золотая медаль. Новый сезон наши динамовцы начнут только в конце апреля. Они верят 22-й победе быть. Алия Хайрудинова, Рамзиль Гарипов, ТНВ, Казань. Участники специальной военной операции смогут получить бесплатные земельные участки. Такую меру поддержки до конца года хотят ввести в Татарстане. Законопроект должны рассмотреть депутаты Госсовета Республики. Глава Минземимущества Фаниль Аглиуллин рассказал журналистам об условиях этой льготы. Что еще нового в законодательстве, какие права получили наследники и чем опасна неоформленная недвижимость. Все детали у Сирины Васильевой. Министерством земельных и имущественных отношений Республики Татарстан разработан проект закона Республики Татарстан, предусматривающий случаи бесплатного предоставления в собственность указанных граждан земельных участков. На право получения бесплатного земельного участка могут претендовать участники СВО из Татарстана. Это герои России, награжденные орденами за мужество и отвагу, проявленные в ходе спецоперации, а также добровольцы, сотрудники Росгвардии, имеющие специальное звание в полиции. Мы подготовили законопроект, который сейчас направлен на межведомственную координационную рабочую группу, где проходит оно проверку. И как только он будет согласован всеми членами рабочей группы межведомственной, будет, соответственно, уже направлен в Государственный совет на рассмотрение. Я думаю, что, наверное, до конца этого года мы этот законопроект должны принять. Как сообщил министр, порядок выделения земельного участка будет таким же, как многодетным. Сейчас вопрос прорабатывается с Минобороны. Минимальный размер участка – 10 соток. Другой важный вопрос – регистрация недвижимости. Сейчас на кадастровом учете республики числится 207 тысяч неоформленных квартир, домов и земельных участков. Это на 70% меньше, чем было 2 года назад. Тогда объектов без прав было почти 700 тысяч. Хотел бы призвать всех граждан, даже если у них на руках имеются, скажем так, документы на квартиру из БТ, необходимо регистрировать данные объекта обязательно в Росреестре. Потому что наличие записи в ЕГРН позволяет защитить права граждан от мошеннических действий с их имуществом. Также дает возможность получить компенсацию в случае изъятия объекта для государственных и муниципальных нужд. Еще одна новость. Доступ к ЕГРН теперь имеют не только собственники недвижимости и органы власти, но и наследники или покупатели. Паспортные данные с этого года в выписке не указываются. Таким образом, можно убедиться в чистоте сделки. Это может быть случай, когда кто-то хочет приобрести объект недвижимости и хочет удостовериться, что действительно тот, с кем он пытается заключить сделку, является правообладателем этого объекта недвижимости. То есть человек может пойти к нотариусу и попросить его подтвердить данные. Жители продолжают регистрировать дома, построенные на территории СНТ, несмотря на ограничения, установленные правилами землепользования и застройки в некоторых городах. Росреестр, как правило, дает на это добро. По дачной амнистии в Татарстане уже зарегистрировали более 109 тысяч объектов.
объектов. Ирина Васильева, Данил Филатов, ТНВ, Казань. Страшная авария произошла буквально 1,5 часа назад под Альметьевском. Как сообщают очевидцы, пассажиры не смогли выбраться из салона УАЗа и сгорели заживо. По предварительным данным, все произошло между селами Кузайкино и Кичу. И здесь лоб в лоб столкнулись две легковушки. Сразу начался пожар. Возможно, в момент удара взорвался газовый баллон, который находился в салоне УАЗа. Третий пассажир автомобиля вылетел и получил травмы. Водитель иномарки жив. Сейчас на месте аварии работают инспекторы. Как сообщают пользователи в соцсетях, на месте ДТП образовалась пробка длиной 9 километров. В Зеленодольске прошло внеплановое заседание комиссии по безопасности дорожного движения. Причина – смертельная авария. В субботу под колесами рейсового автобуса погиб 8-летний ребенок. Водитель Нефаза сбил мальчика, перебегавшего дорогу в неположенном месте. Во время совещания мэр Зеленодольска Михаил Афанасьев поручил выявить потенциально опасные участки на дорогах города. Принято 2 важных решения по месту, где произошла трагедия. В результате мы приняли решение полностью закрыть данный проезд на площадку торгового центра барьерными ограждениями и для граждан сделать еще один пешеходный переход вблизи остановочного павильона, совмещенный с искусственной неровностью. Полиция, кареты медиков и школьные автобусы. Кому предоставит льготный проезд на платных дорогах Татарстана? Кто и на каких условиях сможет воспользоваться льготой, читайте в интернет-газете «Реальное время». Рустам Минниханов сегодня встретился с новым генеральным консулом Турции в Казани Угуром Йылмазом. Он приступил к работе 1 октября. Раис республики пожелал ему успехов на новой должности и отметил, встреча прошла в Казанском Кремле в преддверии столетия провозглашения Турецкой республики. Ежегодный праздник отмечается 29 октября. Рустам Минниханов поздравил турецкий народ и пожелал дальнейшего процветания. Он отметил, наши лидеры уделяют большое внимание сотрудничеству между регионами. Турция – один из ведущих зарубежных партнеров Татарстана. По итогам прошлого года товарооборот составил более $1 миллиарда, в 2 раза превысив показатели 2021. Генконсул отметил, Турция и Татарстан – это 2 братских народа. Угур Йылмаз рассказал, он приложит все усилия, чтобы продолжить ту созидательную работу, которую выстроили предыдущие консулы. Наша общая задача, чтобы Татарстан и впредь оставался территорией мира и согласия. Об этом заявил сегодня Фарид Мухаммедшин на выездном заседании Совета Ассамблеи народов Татарстана. Встреча прошла в Алексеевском районе. Здесь обсудили, как на уровне муниципалитета сохраняют и развивают язык и культуру проживающих здесь народов. Актуальными стали и вопросы миграции. Репортаж Рамиля Галиуллина. Наш девиз «Россия – это я, Россия – это мы, это лучшие люди страны». Так председателя Госсовета встречают в обновленном молодежном центре. Под него капитально перестроили здание бывшего Дома культуры. Для подрастающего поколения здесь открылись новые возможности для развития своих способностей. Одновременно провести здесь время могут до 300 подростков. На 2 этажах для них волонтерский центр, коворкинг и медиалаборатория со своей звуко-, фото- и видеостудией. По всему Алексеевскому району более 6 тысяч молодых людей в возрасте от 14 до 35 лет. И, в принципе, это первое такое учреждение, именно где мы можем работать и с работающей молодежью, и со студентами. У нас есть аграрный колледж. Все пространства теперь многофункциональны как для отдыха, так и для работы. Сюда я пришла сделать домашние задания, так как сейчас являюсь воспитанницей приюта «Забота», вот здесь как раз через дорогу. Очень удобно сюда приходить и работать, потому что там очень много детей, очень громко, очень шумно. Объект модернизировали благодаря республиканской программе. В этом году в Татарстане появится 6 таких центров. Самый главный вопрос – это создать правильное, актуальное, интересное содержание и насытить интересными разными активностями для того, чтобы молодежь сюда приходила, чтобы она бесплатно, на безвозмездной основе могла пользоваться всеми теми условиями, которые созданы для ее самореализации. Именно с детства закладываются основы дружбы народов, говорят уже на заседании Совета Ассамблеи. Сегодня в Алексеевском районе проживают представители 22 национальностей. Как рассказал глава, ведется большая работа по укреплению межнациональных отношений, сохранению родных языков и культуры. Здесь открыты 5 национальных школ. Это Чукмайновская школа, Чувашская Майна, где обучение ведется на чувашском языке. И единственная в своем роде вообще в Татарстане, а может даже и в России, Родниковская школа, где обучение ведется, где изучается родной как и мордовский, так и чувашский язык.
Особая тема заседания – миграционные процессы. По данным МВД, в этом году в республике о прибытии уведомили 290 тысяч иностранных граждан. По количеству прибывающих иностранцев мы занимаем лидирующие позиции в Приволжском федеральном округе. И могу сказать, что мы занимаем позицию и 8-е место по всей России. Около 102 тысяч иностранных граждан заявили о трудовой цели своего прибытия, или 35,2% от общего количества прибывших. Фарид Мухаммедшин отметил, регистрация и трудоустройство мигрантов – важная и при этом сложная тема, на которую необходимо обратить внимание. Нам еще важнее заняться теперь приемом и обустройством мигрантов, которые едут в нашу экономически развитую республику в поисках трудовых мест, приложение своих знаний, разной профессии. И это тоже предмет нашей заботы, ассамблеи, в том числе с органами государственной и муниципальной власти, естественно. И в этих условиях мы этот вопрос сегодня обсудили. И сегодня на встрече решили открыть новое отделение Ассамблеи народов Татарстана в Сарманово. Рамиль Галиуллин, Игорь Романов, ТНВ, Алексеевский район. Сегодня в Казань вернулись победители и призеры национального чемпионата по профмастерству «Обилимпикс». С цветами, шарами и плакатами на ЖД вокзале их встретили родные, друзья и близкие. «Обилимпикс» – это конкурс профмастерства среди инвалидов и людей с ограниченными возможностями здоровья. В общекомандном зачете татарстанцы заняли 2-е место, уступив лишь сборной Москвы. За 3 дня наши ребята завоевали 80 медалей, 76 в основных компетенциях, 4 в презентационных. Лучший результат показали в компетенциях кондитер и вышивка. Вязание крючком у меня была компетенция. И надо было связать сумку, летний рюкзачок за 3 часа. Для меня это был большой опыт. Сначала я сама выступала, потом уже поддерживала наших татарстанцев и завоевала 1-е место. Для меня это большая честь и гордость. Я участвовал в компетенции мебельщик. Задание было действительно сложным, но я выполнил его хорошо. Справился за 4 часа. Было очень интересно, колоссальный опыт получил в чемпионате. В финале «Обилимпикса» участвовали более 700 школьников, студентов и специалистов из 77 регионов России, 255 из Татарстана. Основная миссия «Обилимпикса» – организация профессиональной ориентации людей с ОВЗ, содействие их трудоустройству и социокультурной адаптации в обществе. Нет ни одной компетенции, которой наши ребята приехали без медали. Мы традиционно сильны в абсолютно разных направлениях. Это очень радует, что и школьники, и студенты, они все показывают результат. Тем самым уже начиная со школьной среды, люди с инвалидностью, с ОВЗ начинают расти, начинают учиться по профессии, получать профессию, не боятся, раскрываются. Сегодня Комитет по бюджету, налогам и финансам одобрил проект сводного заключения Комитетов Госсовета по бюджету Республики на 2024 год и плановый 3-летний период. Документ рекомендован парламенту для рассмотрения в 1-м чтении. В обсуждении приняли участие больше 1000 человек. Все предложения проанализировали и объединили. Как отметили, несмотря на определенные трудности, предлагаемый бюджет сохраняет социальные приоритеты. В сводном заключении предусматривается выделение дополнительных средств на ряд социальных направлений. Это обеспечение лекарственными препаратами людей с орфанными редкими заболеваниями, охрана труда, увеличение зарплаты водителям скорой помощи, строительство и капремонт школьных спортзалов. Бюджет разработан с учетом всех изменений в налоговом, в бюджетном законодательстве, и какие-то были приняты нормативные акты на уровне Российской Федерации. Это все учтено, и бюджет сегодня мы можем уже сказать смело, после рассмотрения, что он сбалансирован. И все те расходы, которые прописаны, и доходы, они должны быть все выполнены и будут выполнены, как правило. В Лисичанской Рубежной, который находится под шефством Татарстана, прибыл гуманитарный груз из республики. Конвой снарядила партия «Единая Россия». На Донбасс доставили почти 148 тонн гуманитарки. В ее сборе участвовали жители Бавлинского, Мамадышского, Сармановского, Тюлечинского, Черемшанского, Елабужского и Чистопольского районов. Глава Бавлов Ильяс Гузаиров, депутат Казгордумы Марсель Шарапов и депутат Госсовета Альберт Хабибулин лично сопроводили груз на Донбасс. 8 фур доставили продукты питания, товары первой необходимости, бытовую химию, стройматериалы. За время проведения СВО татарстанские единороссы отправили в новые регионы страны 2000 тонн гуманитарки. Это 123 грузовика. Республика Татарстан продолжает оказывать всеобъемлющую помощь нашему подшефному городу Лисичанску.
Сегодня у нас в гостях наши коллеги из Государственного совета Республики Татарстан. Как всегда, неоценимую поддержку оказывает партия «Единая Россия», а также районы республики, которые продолжают привозить все необходимое для жизнедеятельности города, продукты питания, стройматериалы. Вместе мы сила, победа будет за нами. Мы продолжаем нашу специальную рубрику «Своих не бросаем». В ней говорим о журналистских репортажах из зоны СВО, показываем видеоматериалы о том, как там живут мирные жители и с какими испытаниями им приходится сталкиваться. Накануне ВСУ обстреляли Куйбышевский район Донецка. Последствия удара показали известия. В одном из домов после обстрела начался пожар. Помещение полностью выгорело. Внутри повреждена кровля дома, разрушена одна из стен. Взрывной волной выбило стекла и разрушило заборы в соседних домах. Погибла 72-летняя женщина. Еще 3 местных жителей получили ранения. Россия продолжает специальную военную операцию, потому что мы своих не бросаем. Если вы хотите помочь жителям Донбасса, то можете записаться на контрактную службу. Соглашение подписывается на год и больше. Для военнослужащих контрактной службы и их семей предусмотрены материальные выплаты. Вся подробная информация есть на сайте Герои Татарстана. Детали можно уточнить, позвонив на горячую линию 117 или в военкоматах по месту жительства. Завтра в столичном театре кукол «Экият» впервые покажут инклюзивный фэшн-спектакль «Сказки старой Казани». На сцене будут играть 16 актеров с ограниченными возможностями здоровья. Спектакль на 2 языках – татарском и русском. Историю Казани расскажут через костюмы и собирательные образы. В основу сюжетной линии спектакля легли конкурсные работы. Десятки авторов из Татарстана приняли участие и рассказали, как они видят легенды и мифы о нашей республике. В Казанском театре оперы и балета прошел гала-концерт международного фестиваля-конкурса имени Альфии Авзаловой. В этом году его приурочили к 90-летию со дня рождения народной артистки Татарстана. На большой сцене хиты легендарной певицы исполнили известные артисты республики и победители международного конкурса. Фестиваль прошел в 3-й раз. Онлайн участвовали артисты из Америки, Италии, Узбекистана, Казахстана. Песни Альфии Авзаловой исполнили на 17 языках. Зрители хором спели песни «Кубаляк» и другие хиты. Взяли самые лучшие номера наших участников, конкурсантов, которые лауреатами стали 1-й степени. Естественно, пригласили людей, творчество которых всегда Авзалова любила, понимала. Альфия Авзалова – мой кумир. Я ее с детства любила, исполняла. Она дала мне многое. Она сохранила нашу мелизматику. Она прекрасные песни исполняла. Она наша легенда. Я узнал после только что Альфия Авзалова. У нее в репертуаре очень много песен разных национальностей. Это такой богатый репертуар. Мы же многие об этом не знали. Мы знаем вот пару песен, которые нам нравятся с детства. А такое богатство она оставила после себя. Это дорого стоит. Это были новости Татарстана. Еще больше информации в нашей группе ВКонтакте и Телеграм-канале. Сейчас прогноз погоды с Наилем Дзехате. Затем прямая трансляция хоккейного матча. Акбарс играет против омского «Авангарда». Болеем за наших. Здравствуйте, Исянмесис, в студии Наиль Дзехате. Погода в Татарстане меняется, осадков станет меньше, однако температура понизится. Подробнее через пару секунд. Санчи – сокровище китайской медицины, дает энергию, укрепляет иммунитет, нормализует сон, способствует устранению головных болей и хронической усталости, нормализует давление. Санчи – источник долголетия. Продается только в аптеках Farmland. Телефон для справок 8 927 236 71 75. Сайт sanchi.rf. По данным сервиса Яндекс.Погода, в предстоящие сутки в Арске, Богатых Сабах и Кукмаре облачно, небольшой снег. Температура днем около -1, ночью -2, -3 градуса. В Апастово, Камском устье и Кайбицах также снег. Днем 0 градусов, ночью 2-3 градуса ниже нуля. В Чистополе, Черемшане и Аксубаево также осадки в виде мокрого снега. Днем 0, -1, ночью -2 градуса. В Нижнекамске, Агрызе, Сарманово такая же картина. Облачный снег. Днем 1-2 градуса ниже нуля. Ночью же -2, -3 градуса.
В Альметьевске, Бавлах и Лениногорске облачно, мокрый снег. Днем около -2, ночью 2-3 градуса со знаком минус. В туристических городах нашей республики также ожидается холодная погода. В Свияжске облачно, мокрый снег. Температура днем около 0, ночью 2 градуса со знаком минус. В Болгаре то же самое. Осадки в виде мокрого снега. Температура днем 0, ночью -3. В Елабуге днем 1 градус ниже 0, ночью -2 градуса. Квартиры в жилом комплексе «Город-парк» Новые Горки в сданных и строящихся кирпичных домах с чистовой дизайнерской отделкой рядом с Горкинско-Аметьевским парком и метро «Горки». Подробности по телефону 2 677 677. Строительная компания «Грань». Квартиры с чистовой отделкой для тех, кто выбирает жизнь в новом формате. Жилой комплекс «Город-парк» Новые Горки. 2 677 677. В столице Татарстана днем и ночью ожидается небольшой снег. Температура днем около 0, ночью -2 градуса. Атмосферное давление практически в норме. 753 мм ртутного столба. Ветер северо-западный, порывистый, до 4 метров в секунду. Влажность 69%. Магнитное поле Земли спокойное. Это все о погоде. Будьте осторожны на дорогах. Возможно, гололедица. Берегите себя. Я с вами прощаюсь. До встречи.